Добрый вечер, дорогие друзья! С вами снова я, и сегодня мы поговорим о теме, которая, к сожалению, знакома каждому. Представьте себе важная встреча, тишина в зале, и тут вы кхе-кхе. Да, этот неловкий момент, когда кашель решает устроить сольный концерт в самый неподходящий момент. Или бессонная ночь, когда вы считаете не овец, а приступы кашля. Знакомо? Кажется, что аптечные полки ломятся от всевозможных сиропов и таблеток. Но что, если я скажу вам, что решение может быть гораздо ближе и вкуснее? Представьте себе, что вы можете избавиться от этого назойливого симптома с помощью простых народных средств, которые веками доказывали свою эффективность. Сегодня мы не будем изобретать велосипед или отправляться в экспедицию за редкими травами на склоны Тибета. Нет. Мы заглянем в бабушкин сундук с рецептами, или, если по-современному, в кухонный шкафчик и холодильник. Мы разберем 5 проверенных временем, абсолютно натуральных и, что немаловажно, доступных каждому рецептов, которые действительно работают. Это не просто какие-то старые байки, а методы, чья сила кроется в самой природе. Забудьте о сложных химических формулах и побочных эффектах. Приготовьтесь удивляться, насколько простыми и действенными могут быть решения, которые всегда были у нас под рукой. Так что устраивайтесь поудобнее, заваривайте себе чашечку чего-нибудь теплого, возможно, даже по одному из наших будущих рецептов, и приготовьтесь записывать. Мы отправляемся в увлекательное путешествие в мир народной медицины, где главные герои — это мед, лимон, имбирь и другие знакомые всем продукты. Я обещаю, что после этого видео вы будете смотреть на содержимое своего холодильника совершенно другими глазами. Ну что, готовы сказать кашлю решительное «прощай»? Тогда поехали. Итак, наш хит-парад открывает настоящая классика жанра – дуэт, который мог бы выступать на одной сцене с Фрэнком Синатрой и Эллой Фицджеральд. Это, конечно же, мед и лимон. Этот рецепт настолько стар, что, возможно, им лечились еще динозавры. Шучу, конечно, но его эффективность проверена не одним поколением. Всегениальное просто мед обладает потрясающими антибактериальными свойствами и прекрасно смягчает раздраженное горло, а лимон – это просто ходячий витамин С, который укрепляет наш иммунитет и помогает организму бороться с инфекцией. Вместе они создают мощнейший тандем против кашля. Приготовить это чудо-средство проще, чем сделать утренний бутерброд. Вам понадобится всего лишь хороший, качественный мед. Желательно не тот, что похож на сахарный сироп, а настоящий, ароматный. Берем 1 столовую ложку этого жидкого золота. Затем берем лимон, представляем, что это ваш кашель, и безжалостно выжимаем из него сок примерно половины плода. Смешиваем все это в небольшой чашке до однородной консистенции. Получившуюся смесь нужно принимать не спеша, как дорогой коньяк, 3 раза в день. Почувствуйте, как тепло и сладость обволакивают горло, принося мгновенное облегчение. Переходим ко второму рецепту, который я бы назвала тяжелой артиллерией в борьбе с ночным кашлем. Если мед с лимоном – это элегантный скрипач, то молоко с чесноком – это целый духовой оркестр. Да, я знаю, сочетание звучит, мягко говоря, экзотично. Возможно, на первом свидании такое предлагать не стоит. Но когда кашель мешает спать уже которую ночь подряд, вы готовы попробовать даже такое. И знаете что? Это работает. Молоко само по себе успокаивает и согревает, а чеснок – это природный антибиотик, известный своими противомикробными свойствами еще со времен строительства египетских пирамид. Рецепт для смелых, но отчаявшихся. Берем стакан молока, наливаем в небольшую кастрюльку и ставим на медленный огонь. Нам не нужно его кипятить, лишь хорошо подогреть до комфортной теплой температуры, чтобы оно не обжигало. Пока молоко греется, берем один единственный, но гордый зубчик чеснока. Его нужно измельчить, можно мелко нарезать ножом или пропустить через чеснокодавилку. Добавляем этот ароматный ингредиент в теплое молоко, хорошо перемешиваем и даем настояться буквально пару минут. Пить этот эликсир здоровья нужно перед сном. Да, аромат специфический. Но результат того стоит. Спокойная ночь без кашля вам обеспечена. Наш третий боец на ринге против кашля – это жгучий и ароматный имбирь. Если бы у специй был свой супергерой, то имбирь был бы им.
Он согревает, борется с воспалением, стимулирует отхаркивание и вообще ведет себя как настоящий спаситель в холодное время года. Чай с имбирем – это не просто напиток, это целая спа-процедура для вашего горла и дыхательных путей. Его пряный, немного острый вкус моментально пробуждает, тонизирует и заставляет организм включить все свои защитные резервы. Это идеальный вариант для тех, кто хочет не только избавиться от кашля, но и взбодриться. Приготовление этого согревающего напитка – это уже само по себе удовольствие. Вам понадобится небольшой кусочек свежего корня имбиря, примерно 2-3 см. Очистите его от кожуры и нарежьте тонкими ломтиками или натрите на терке. Чем мельче, тем более насыщенным будет вкус. Положите имбирь в свою любимую кружку, залейте кипятком и дайте настояться под крышкой минут 5-7. Вы увидите, как вода приобретет красивый золотистый оттенок. Для вкуса и дополнительной пользы можно добавить в уже немного остывший чай ложечку меда и дольку лимона. Получается тройной удар по простуде. Пейте такой чай в течение дня, и вы почувствуете, как кашель отступает. Четвертый рецепт может показаться вам еще более странным, чем молоко с чесноком, но не спешите с выводами. Речь пойдет о луковом сиропе. Да-да, вы не ослышались, сироп из лука. Лук, как и чеснок, славится своими фитонцидами, летучими веществами, которые убивают бактерии и вирусы. Но кто захочет жевать сырой лук при боли в горле? Правильно, никто. А вот в виде сладкого сиропа это уже совсем другой разговор. Этот метод превращает злой и кусачий овощ в эффективное и, на удивление, вполне терпимое на вкус лекарство, особенно хорошо помогающее при сухом надсадном кашле. Итак, как же добыть из лука сладкий нектар? Очень просто. Берем одну среднюю луковицу, чистим ее и мелко нарезаем. Складываем нарезанный лук в стеклянную банку или глубокую миску и щедро засыпаем сахаром. Примерно 2-3 столовые ложки. Некоторые предпочитают использовать мед вместо сахара, что делает сироп еще полезнее. Хорошо перемешиваем, чтобы каждый кусочек лука был покрыт сладостью. Накрываем крышкой или тарелкой и оставляем при комнатной температуре на несколько часов, а лучше на всю ночь. Утром вы увидите, что лук пустил сок, и на дне банки образовался тот самый сироп. Его нужно принимать по 1 чайной ложке 3-4 раза в день. И, наконец, пятый способ, который воздействует на проблему не изнутри, а снаружи, но не менее эффективно. Это старые добрые ингаляции. Помните, как в детстве мама заставляла нас дышать над кастрюлей с вареной картошкой, накрыв голову полотенцем? Принцип тот же, но мы будем использовать кое-что поприятнее и полезнее. Речь идет об ингаляциях с отварами трав. Пар сам по себе увлажняет слизистые, разжижает мокроту и облегчает ее отхождение, а добавление лекарственных трав превращает эту процедуру в мощную терапию. Это как поход в сауну, только персонально для ваших бронхов. Для этой цели идеально подойдут такие травы, как ромашка, эвкалипт, шалфей или чебрец. Ромашка успокаивает и снимает воспаление, а эвкалипт – это вообще чемпион по очищению дыхательных путей. Его аромат пробивает любую заложенность. Вам нужно заварить крепкий отвар пару столовых ложек сухой травы, залить литром кипятка и дать настояться минут 15-20. Затем перелейте отвар в широкую миску, наклонитесь над ней, накройтесь большим полотенцем, чтобы создать эффект палатки, и глубоко вдыхайте целебный пар носом и ртом в течение 10-15 минут. Только будьте осторожны, не обожгитесь. Такая процедура перед сном поможет вам дышать свободнее и спать спокойнее. Ну вот, друзья, мы и рассмотрели нашу великолепную пятерку народных борцов с кашлем. От сладкого меда с лимоном до ароматных ингаляций. Теперь в вашем арсенале есть целый набор проверенных средств на любой вкус и, скажем так, на любую степень отваги. Самое главное, все эти рецепты основаны на силе природы и не требуют похода в аптеку. Они просты, доступны и, что самое важное, они действительно помогают принести облегчение и ускорить выздоровление. Помните, что наш организм – это удивительная система, и иногда ему просто нужно немного помочь натуральными средствами, чтобы он справился с болезнью.
Конечно, важно помнить, что если кашель не проходит долгое время, сопровождается высокой температурой или другими тревожными симптомами, визит к врачу откладывать не стоит. Народные средства – это прекрасное подспорье, но они не заменяют профессиональную медицинскую помощь. А в качестве поддержки для организма и для борьбы с неосложненным простудным кашлем это просто идеальный вариант. Попробуйте эти народные рецепты, найдите тот, который подходит именно вам, и забудьте о кашле, который мешает вам наслаждаться жизнью. Дышите полной грудью и будьте здоровы! Надеюсь, это видео было для вас полезным и немного развлекательным. Если это так, не забудьте поставить лайк, это лучшая благодарность за мои старания. И, конечно, подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить новые полезные советы, интересные рецепты и просто хорошее настроение. Напишите в комментариях, какими народными средствами от кашля пользуетесь вы. Возможно, у вас есть свой секретный семейный рецепт. Давайте делиться мудростью. Спасибо, что были со мной. До новых встреч и не кашляйте.